например, сердце бьется и колотится в груди очень громко. Стук сердца поэта и ритм учащенный от взгляда и робких душевных терзаний напомнили песню, что пел мне влюбленный в просторы морей романтик скитаний. Почтеннейший возраст и кудри седые, и взгляд, устремленный не вскользь, а во благо, и мысли его не такие простые, чтоб можно понять было их с полушага. Он шел, обдуваем шальными ветрами, гонимый стабильностью призрачных будней, но мудрость вселенной дарил вечерами и струны ласкал он своей семиструнной. Та песня скитальца, бродяги по свету, подслушана ветру, и в образах жизни сквозь душу проходит стук сердца поэта, и падают звезды желанием истины.